Для их война не просто история. И она частка биографии их дедов и прадедов. Новин региона протягивает цикл репортажей на шатки и перемоги. И шел третий год войны, переломные во всей их истории. Для Никифора Пятрышина, уроженца поселка Гордеюка Вининской в области, только начинался фронтовый шлях. Яким он был, про это мы доведались от унука, ветерана, который с повагой заховывает память об своем деду. Мой дедушка Никифор Феофанович Петришин получил повестку, когда достиг призывного возраста, 18 лет. Это произошло в 43-м году. И воинская его специальность была минометчик. Начал войну на Украине. Только створены третий украинский фронт у стрелкового полки Акога заличенный Никифор Петришин, ведет бои за вызволение Паудневой Украины. Они отстреливались, начали отходить, а там была глинистая такая почва, глинистая земля, и вот миномет Астанин застрял в этой глине. Он, он здоровый, тяжелый, как где-то он маленький был такой, невысокого роста очень такой, ну щуплых удащалы. Боеприпасов нету, все расстреляли. И, а она торчит это вот ну, миномет. И он вытащить его не может. Но выкапывает, он выкапывает его, не выкапывает. Вот он, же, он видит, как они прямо уже подбегают. Ну и последних там сил, не знаю, что там хватило у него, как тех сил, он вывалил этот миномет, на себя бежать вообще, но остался живуть. Но далее отстреливаться приходилось гитлеровским солдатам. 1943 год стал переломным уходе Великой Чинной. После разгрома фашистов под Сталинградом и на Курской дузе советские войски перешли у контрнаступления, рухающиеся на заход. Гнали ворога со своей земли. Их послали в разведку. Это была ночь, они заблудились, рассеялись, то есть мы не могли друг друга найти туман, ночь и вопрос по-румынски. Кто идет? Дед знал по-румынски, он ответил свои там, что либо что-то в этом роде. Ну и как-то прошел мимо часового, там стоял э, то ли отряд, то ли рота, квартировалась в деревне э, румынский солдат, румынский фашист. Вот. И э, дедушка как-то там прошел, вернулся обратно, доложил о расположении э, врага, остальных ребят убили. За выполнение боевого задания старший сержант Никифор Пятрышин был вознагражден медалем за отвагу. Это отбывалось в 44-м под знакомитой Яско-Кишиневской операции советских войск супрать нацистских Германии и Румынии. В вынику поспяхового проведения якой была вызвана Молдавия, оттиснута румынская армия, которая в дальнейшем спынила сопротивление. Но далее была Вена, миновита у неба Австрия. Командир отделения стрелкового батальона старший сержант Никифор Петрышин салютовал у гонор перемоги. То, что я машину вожу, это его заслуга. То, что, то, что видимо, я не боюсь делать какие-то вещи, какие-то шаги решительные, не его заслуга. Да какую роль я есть благодаря ему? Это была часть жизни. Видимо, она должна была такой быть. Для того, чтобы были, были созданы новые судьбы, для того, чтобы были написаны эти песни. Тема Великой Чинной войны, у которой страта стратол, и радость пиромоги займая особливое место у творчества унука ветерана. И нашадка пиромоги музыканта Игоря Пашечка. Как все